Вы знаете, что по статье политзаключенных в России нет. Всем, кто выступает и действует против власти, вешают уголовные дела. Господи, за что? За Родину! Так вот, я хочу сообщить всем, что сейчас против меня Российская Федерация фабрикует уголовные дела. Подставляет меня для экстрадиции меня с территории Испании. Нет, мама, я так не пойду. Твоя жизнь, твое решение. Да может есть какой-то другой выход? Что, так можно было, что ли? Приветствую вас, потомки богов. Я узнал вас. Сейчас я скажу вещь, которая вполне возможно вас очень сильно удивит. Сегодня расскажите, что произошло. Удивит она вас потому, что вы поймете, что вы живете в симуляции. Что это? Спрашиваю я! Ответьте мне! Вы не живете реальной жизнью. И что сейчас делается? Сейчас коровы, на них именно проводится опыт. Чё? На них одевают виртуальные очки. Интересно было бы посмотреть. Чтобы они видели луга, поля и давали больше удоев. То же самое ждет человечество. Не может быть. Вам ранее создали симуляцию боги. Полетаем. Сейчас же симуляцию вам хотят создать люди. Да, те люди, которые являются мировым правительством. Безобразие! И являются теми, кто создают новую матрицу. Это возмутительно! Смотрите этот канал, подписывайтесь, делитесь этим видео, объединяйтесь. Наших в городе много? Каких? Наших. Объединяйтесь для того, чтобы узнать больше. Всем добра. Да, диагноз товарища Сахова явно подтверждается. Это для всех моих братьев и сестер за ту сторону камня. Небеса нас не примут, для нас огонь и зола. К смерти трудно привыкнуть. Мама, я партизан. Наша кровь краснее крови, краснее, чем алый закон. Именно я никто, кроме меня, ведь мама, я партизан. Мама, я партизан.